Вот так нужно делать подтопочный лист, ребята. Безопасно и очень дорого и изящно. Вот этот камин построен в 1909 году. В 1909 году подтопочный лист майолика. На этом камине также плитка майолика. Интересная и топка. Во-первых, она без зуба, то есть задняя стенка топки, она абсолютно вертикальная. Нет уклона, к которому мы привыкли на традиционных классических каминах. И она колосниковая. Здесь колосники, колосниковая решетка, и под ней зольный ящик. Зольный ящик. Все это работает. Кстати, не будем трогать, да? Еще сломаем, мы еще музейные экспонаты. В колосниковую решетку падала зола, которая образовывалась при горении. Ее можно было спокойно вытащить, эту решетку, и вытряхнуть, убрать камин, почистить его, чтобы снова стало чисто внутри, чтобы не пахло золой, когда камин не работает. Это очень удобно, на мой взгляд. Но вот это вот, конечно, притопочная зона, решение гениальное и в то же время изящное. Буртик. Буртик. Вы видите это, да? Упал уголек сюда, и все, ему деться некуда. Он не может никуда выкатиться уже. Он здесь за буртиком. Надо вот тоже кому-нибудь так своять. Этот камин – это один из каминов дома Бажанова. Дом Бажанова – известное в Петербурге место. Это было общество акционерное. Они занимались продажей всевозможных тканей. Было очень богатое общество. И вот этот камин – это камин столовой квартиры самого учредителя Бажанова, то есть главного, можно сказать, в этом обществе акционерном человека. Что интересно на этом камине? Во-первых, он большой. Обратите внимание, насколько большой камин. Высота потолка здесь 6 метров. И камин уходит практически в потолок. Наверху видно 2 решетки вентиляционных. Вот в этом доме здесь отопление, конечно же, было не печное. Дом очень большой, и по тем меркам дом был очень современный. Здесь были использованы все современные на тот момент решения. И отопление было центральное. И, скорее всего, вот эти 2 решетки, они относятся, скорее всего, все-таки не к камину, а к системе вентиляции и отопления. Сам же камин – это больше не отопительный прибор, а интерьерный, так скажем, для того, чтобы в столовой, собравшись большим семейством, можно было возле горящего огня обедать, ужинать, проводить время со своей семьей. У Бажанова, кстати, было 11 детей. 11 документально зарегистрированных детей. А по слухам, неподтвержденным, 14 детей. Камин очень интересный сам. Конечно же, его размер первое. Второе, что в нем интересное для каминов, это то, что он без зуба внутри топки. И у него такой вот изящный и красивый дымосборник. Дымосборник из металла. На дымосборнике есть 2 герба, но они пустые гербы, так скажем. Вот эта плитка, она сделана в мастерских Ваулина. Ваулин на тот период времени был очень известный керамист.
Заказы на вот эту вот плитку майоликовскую приходили со всего мира. Это очень сильно ценилось, потому что добиться этого цвета было довольно сложно. И наши русские мастера это умели, и эта работа их очень и очень ценилась. Здесь есть еще несколько каминов в этой квартире, и мы их вам тоже покажем.